32 человека задержаны. И сейчас, я так понимаю, будет избираться им мера пресечения. Потому что сейчас ведется работа по личностям, кто это такие. Соответственно, у них изъяты три обреза, три охотничьих ружья, одна боевая винтовка, два пистолета, переделанные под боевые патроны. Это информация от МВД. Следующее. Достаточно много было обнаружено боеприпасов, разных боеприпасов для тех стволов, которые у них имелись. Два человека погибло. Из них один харьковчанин 94 -го года рождения, один житель Днепропетровской области или Днепропетровска 83 -го года рождения. Пока задержаны, задержаны и устанавливаются их личности. 32 человека, все, рыморская 18, которые были выведены из здания. Все отношения к правому сектору, как они это заявляют. Я на сию минуту не владею такой информацией, что были задержаны те, кто, как вы говорите, стоял рядом или осаждал офис правого сектора. Та информация, которая ночью распространялась в средствах массовой информации что якобы из автомата расстреливали офис просвиты. Это неправда. Потому что все выстрелы были из самого здания по улице Рыморской, 18. Со стороны улицы не было ни одного выстрела. Во всяком случае, при мне. Люди, которые были убиты, и люди, которые сейчас находятся в больнице, это люди, которые стояли на улице. Получили они смертельные ранения со стороны людей, которые находились в здании на рыморской 18. И, соответственно, давайте из этого будем делать выводы. Четверо пострадавших были доставлены в течение 20 минут, с 22.40 до 23 часов. Все они имели ранения дробью в разные участки тела. Это голова, лицевая зона, верхние конечности. Позже, около 5 часов утра скорая помощь доставила еще одного страдавшего. У этого также имеются ранения, но из травматического оружия резиновыми пулями в поясничную область и в область нижних конечностей. Состояние больных на сегодня можно расценивать как стабильно, средне-тяжелое. Угрозы для жизни и здоровья на настоящий момент у них нет.